Действительно были затронуты интересы правозащитной группы СИЧ. И для информации хочу сказать о том, чем на самом деле занимается группа СИЧ. Именно правозащитная группа СИЧ занималась делами Днепропетровских майдановцев, защитой и представлением их интересов. Благодаря нашим усилиям все Днепропетровские майдановцы, которые обратились к нам, получили возмещение морального ущерба от незаконного задержания, содержания их под стражей. По 14 Днепропетровским майдановцам направлены жалобы в Европейский суд по правам человека. Также было направлено заявление о преступлении, в результате чего привлечены к ответственности на сегодняшний день привлечен к ответственности судья, который выносил незаконное решение. Также мы принимали участие в заседании специальной комиссии по проверке деятельности судей по этим вопросам. Когда начались события на востоке Украины, мы включились в защиту наших военнослужащих и других лиц, которые пострадали от, от этих событий. Одно из дел это мы защищали командиров роты снайперов капитана Портяненко. Такое довольно-таки громкое дело. Кроме этого, на сегодняшний день правозащитная группа СИЧ направила более 40 жалоб в Европейский суд по правам человека относительно пленных, которые находились в плену. Из этих 40 жалоб половина направлена именно в отношении государства России. То есть вся наша деятельность направлена на то, чтобы показать, кто действительно виновник происходящих событий и довести это до и, и до Европы, и до, до всех остальных. Поэтому очень как бы, было неприятно слышать о том, что Сич имеет отношение к каким-то противоправным действиям. Относительно заявлений, я хочу сказать, что существует решение Европейского суда по правам человека, а именно Аль -де, Альне Д. Де... Либимон против Франции в, стать... в пункте 38 сказано ⁇ Свобода выражения своего мнения, гарантируемая статьей 10 конвенции, распространяется и на свободу получения распространения информации ⁇ Следовательно, статья... 6 говорит о том, что должностные лица государства могут выражать свое мнение, но они должны при этом учитывать презумпцию невиновности. Это то, о чем говорилось, это то, с чего начала Оксана свой разговор. То есть тогда, в 2012 году, были заявления первых лиц государства о том, что все виноваты, все, все понесут свою ответственность и так далее и тому подобное. На сегодняшний день мы видим, видим ту же самую картину. То есть можно высказываться, что да, есть такое уголовное дело, есть какой-то круг, но нельзя говорить о том, что они виновны. Презумпция невиновности – это гарантируемая Конвенция права человека, гарантированно закрепленная в Конституции, поэтому нельзя об этом. Так говорить и в связи с этим как бы ну, не совсем приятно слышать такие высказывания. Относительно того, что были причинены телесные повреждения, да, действительно этот факт зафиксирован, проведена судебно-медицинская экспертиза по факту причинения телесных повреждений. Относительно того человека, который с запратом Елизарова направил направлено в Европейский суд человека по правилу 39 относительно того, что ему необходимо надлежащее медицинское лечение. Даже если человек подозревается в совершении тяжкого или особо тяжкого преступления, это не значит то, что ему не должна быть оказана медицинская помощь. Кто выиграет от того, что если человек не будет получать медицинскую помощь, он останется коллегой? От этого никто не выиграет. Я понимаю тайну следствия, я понимаю какие-то следственные действия, но это нужно все делать цивилизованно. Мы все-таки идем в Европу, и поэтому необходимо как бы соблюдать те права человека, которые, которые закреплены и в Конституции, и в Конвенции. Кроме этого, не совсем, как бы, не совсем понятно те действия, которые, которые, свидетелями которых мы были. Когда мы приехали в суд, суд был оцеплен работниками Альфы в, в два кольца. Такое впечатление, что ну, от, даже адвокатов пропускали как-то очень странно. Вот это, это, это тоже оказывает какое-то моральное давление даже на сторону защиты. Когда ты находишься в зале там или проходишь по коридору там как, как бы нормальная ситуация, когда стоят вооруженные люди и, и с чем вооружены и и, и остальное становится почему-то непонятным. Как бы мы все факты, которые на сегодняшний день допущены, а именно причинение телесных повреждений, я вообще не понимаю, когда захватывают, когда осуществляется Захват альфы и почему у человека телесные повреждения? Как может безоружный человек у себя дома, как, какой он может чинить сопротивление? Вооруженным в бронежилетах с оружием людям. Я считаю, что никакого, ну, никакой здравомыслящий человек не может, не может этого. Поэтому, почему были причины телесные повреждения, для нас это загадка. По поводу того человека, которому необходимо лечение, мы тоже будем ставить вопрос о том, что все-таки было оказано надлежащее лечение. А по всем обстоятельствам дела, которые сейчас, те статьи, которые меняются, мы будем согласно норм действующего законодательства, предоставлять доказательства, смотреть на те доказательства, которые будут представлены стороной обвинения. На сегодняшний, на сегодняшний день пока я ничего такого не увидел, но это уже как бы мое субъективное мнение. Дальше посмотрим. По ходу рассмотрения этого дела мы посмотрим. И в принципе я думаю, что не хотелось бы, чтобы это дело было действительно каким-нибудь заказным. Хочется все-таки, чтобы мы действовали в рамках правового поля. Если, если лица виновны, пожалуйста, пусть будет доказана их вина, и пусть они отбывают наказание. Если лица невиновны, то им незачем не содержаться под стражей, ни, ни, ни их семьи не должны получать какие-то неудобства в этой жизни из-за того, что они просто подозреваются. Должно быть подозрение прежде всего разумное и обоснованное. Об этом тоже все время говорит практика Европейского суда человека. То есть разумность подозрения включает в себя то, что даже независимый человек, не юрист должен быть убедиться в том, что это лицо совершило какое-то правонарушение. Пока я этого не вижу.